выставлять лебедки. Вот это что за устройство для проведения ловить? Да, как Я такое охотник за видел, привидениями. За проведением. Да, прикольная штука. Что это такое? Это ТВЧ-установка. А. Собственно, в это кольцо помещают обоймы подшипников внутренние. Так. Происходит при его включении, происходит нагрев, внутренняя обойма на валу. Она разогревается до 400 градусов буквально за несколько секунд. Для так съема. что вал даже остается холодным. Но при этом при таком нагреве кольцо расширяется и легко снимается. Да, оно расширяется и само падает, если может упасть. Слушайте, под собственным да, весом. прикольная штука.